Kuga М4 Pro. Способ, как избавиться от скрипов амортизаторов задних. Вот эта штука установил, это пыльник шарнира кулисы КПП от Лады Калины. И здесь, видите, тоже вырезал его, немножко обрезал спереди. И то, что спереди, у меня здесь сзади пошло. Вот эти места обязательно, где втулочки идут, их хорошо очень также промазал. Здесь у меня прям вот эти втулки, они сами выпадают, потому что здесь смазка. Здесь тоже вот все это установил. Скрипов никаких, амортизаторов нет. Буду дальше следить за этим по ходу эксплуатации. Все идеально, как влитые.